Таким образом я буду ставить сальники клапанов. Сперва начну с первого, потом пятый. И так буду коленвал прокручивать и ставить сюда проволочку. Вот. Потому что вы смотрите даже. Здесь насколько? Здесь уже глубже. Чуть-чуть. Тут еще глубже. Тут еще глубже. Тут самая первая точка. Вот. Начнем из двух этих клапанов. Поменяю их в сальники. Потом перейду. Ну, можно на любой. Я могу на это перейти, на это по очереди даже могу. Коленвалом буду просто крутить. И мертвая точка будет, и тогда я начну рассухаривать. Чтоб не снимать голову. Вот так я его. Клапан туда не упадет, можете не переживать. Такого еще не было у меня, чтобы там клапан падал. Все, видите, я его полностью снял. Сейчас я возьму магнит. Вот наш магнит. И начнем собирать его. Немножко фонарик. Все, я его, видите, сухари посымал. Сейчас я уберу спецключ, поменяю сальник, обратно засухарю его.
установил сальники клапанов. Все вроде бы красиво, хорошо. Ну, посмотрим, что покажет. Но я думаю, будет все хорошо. Ну, сразу скажу, что сальники эти не оригинальные. Оригинальный стоит на его комплект 170 фунтов. А так и мне обошлось 18 фунтов, где-то 120, вот так обошлось. Вот такие дела, ребят. Все, ребят, я вам показал, как сальник клапанов поменять. Все, всем пока. У кого какие вопросы, пишите в комментариях, ставьте лайки. Удачи. Good luck.